Всем здравствуйте! Сегодня мы будем снимать ролик. Короче, как я показываю свой инвентарь. Скажите, вы можете хоть сколько описать? Ну да, я украл другое видео, потому что я не знаю, что снимать. Я много дней не снимал. Вот этот он выложил ролик обзор на мой инвентарь. Он сделал ролик, а я чё? Вот. Я вообще по всему стендофу я вам все скажу. Ну такой нет, там и прицел, и все. Так. Часок убавим. Вообще полностью. Зачем он нам нужен? Ну давай. Вот сначала мой инвентарь. Недавно я купил Спас Гриффин. Такой инвентарь. Брелок. Ну такой пустенький. Это стоит 3 голды. Это стоит 50 копеек. Это 40. Ну примерно говорю. Это 50. Чё? Это 50. Ой. Это. Ну будем 1 голду. Это. Нифига, 1 голда. 1 голда 50 копеек. Это 40 копеек, будем считать. Вот это самый дорогой. Да, это 5 голды. Самый дорогой 45, 47, 45 и 50 копеек мы будем считать. Ну тут комонки такие дешевенькие. Тут можно применить. Давайте применим на самое дорогое оружие. Вот сюда. Вот. Тут магазин. Ну, как видите, у меня 2937 серебра и 11 копеек. Значит, я могу купить рей. Вот видите? Вот. Но не могу купить паттерн. Потом, клана у меня нету. Я ни в каком клане не существую. Заявки заблокированные нету. Давайте покажу свой тут инвентарь. Тут у меня получается вид оружия стандартный, интерфейс включен. Переключать непонятное оружие у меня тоже включено. Счетчик FPS состояния батареи включено. Внутри игровые оружие, уведомления у меня выключено. Можете включить. Тут у меня поставлю друзья и клан. Приглашение в клан. Все заявки друзья. Все. Приглашение в лобби. Друзья и клан у меня написано. Ну, пусть так останется. Видео у меня тут высокое, но я для детализации эффектов поставлю разрешение экрана у меня высокая. Детализация эффектов у меня средняя будет. Детализация моделей у меня низкая. Детализация высокая будет. Вот. Заглаживание у меня отключено. Ну, хотя я его поставлю на 4, а на 8. А это на 16. Я почему-то его выключил. Целевая частота кадров могу поставить 120. У меня будет лагать, так что поставлю я 60. Отображение убитых персонажей у меня включено. По управлению у меня расположение кнопок потом покажу. Вот мой прицел. Вот он. Ну точно, но я его хочу поменять уже. Потому что он мне не нравится. Можно сделать точку. Давайте сделаем вот такой прицел. Видео в ТикТоке это очень хороший прицел. Ну нафиг, я не буду. Я видел одного челика. Тут у нас должно стоять 11:00. А нет, тут у нас вообще 0. То вот тут 11:00. Какого-то челика я увидел, что было 11.
0,0. Ой. Точка 0,0. О, да, шок. 11.00. А тут тоже 11.00 было у него. И тут тоже 11.00. Вот такой вот. Ну, нормально, скажите же. А еще у меня этот стоит статичный. Потому что я не знаю, как люди со свободного играют. Вот. Делаю красный. Такой. Чтобы привлекал внимание. Вот. Режим движения сидя у меня нажатие. Вид полной карте в окне. Со звуком у меня тут все понятно. Общая громкость на вот полностью громкость музыки в меню. Полностью громкость музыки в игре полностью. Реверберация какая-то, простите, если неправильно. Это у меня тоже включено. И голосовой чат, конечно же, включено. Громкость голосового чата включено. Вот. Кнопка стрельбы у меня только кнопка. Джойстик свободный. Вот. Ну, тут у меня 48 левел. Я, кстати, ник поменял, видите? Теперь я сильный, крутой. Вот. Тут мне списали. Вот. Ну, давайте сыгранем в союзники Санстон. Я играл в соревновательный и выиграл 4 раза подряд, если не ошибаюсь. Потом я покажу. Вы представляете, 4 раза подряд выиграть? Ну, я, конечно, еще на первый... Ой, какой первая бронза играю. Но вечера у нас попадаются, вы бы знали, какие. Попадалось 20-го даже. 20-го года попадалось. Один ветеран был 20-го года. Второй до 2-го. Ну, кстати, прицельчик нормальный. Теперь давайте кое-что поменяем. Смотрите, какой он стал. Он такой странный. О, словил! Да, шок. Да, шок. Вот он странный. Опа! О, как он стрелял. Так. Давайте-ка его смотрим. Вроде нет. Странно. У него вообще первый бронза. Какая-то прорисовка не та. Скажите. Раз, два, три. Блин. Блин. Какой-то странный прицел. Странный прицел. Может сделать на 10? Давайте делаем на 10. Мне кажется, слишком много. Вот, на 10, наверное. Скорее всего, я перепутал. Подожди, я же на 10 сделал. Да, видите? Ух! Да. Вот, на 10 уже получше. Почему nice fast этот? Короче, мой тим самый ценный. Ну-ка, давайте посмотрим. Видите? Ты чё? У тебя шиза? Понимаю. Вот, какой-то он...
Посмотрите мои те ролики, там же не такая зарисовка была, я его убавил. И она вот. Потому что такой тупой. Так он сейчас обход пойдет. Я ж правильно думал? Не понял, я ему даже разрешила обход пойти, а он не будет. Так и думал. Так и думал. Не понял. Блин! Я же его увидел. Давайте на 9 сделаю. Сделаю на 9. Потому что кажется, что это плохо. Вот 9. Получше. Что мне написали? Блядь, ты тупой. Да. Сам первый сливается. Что с нами стало? Чё, заболели? Не понял. Ну, короче, вы их вырубили. Это капец. Ну, я, конечно, не в прицел играл, но из прицела. Вот. Сейчас покажу вам. Есть крысное место. Что это за нож? Есть крысное место такое, которое, если туда запрыгнуть, то можно убить в крысу. Это, конечно же, дом. И вот так вот можно следить за Тильком. Я уже убил Дигл. Представляете, Дигл? Спину. Отсюда Дигла. Он там летал. Вообще будем, блядь. Классно, ребята. Классно. Я ему оставил 3 хп. Ну ладно, ничего страшного. Там вообще ничего страшного. Ладно, ну, еще успею убить. Лол 3 хп был, я знаю. Я не тупой. Вот как тебя назвать? Тим? Подожди. Да уж. Никит Стандофер. Фигов. Стандофер. Ну, тут, вот. Давайте на 8 сделаем. Сейчас я за каждую смерть, можно сказать. 0. Ой. 8. 8.0. Вот слишком много сделал. Нулей. Ладно.
Вроде нормально. Вроде нормально. Почему у меня есть? Посмотрите. Как вы думаете, какой есть баг в стендофе 2? Я спецназ, и я взял бомбу. Вот, видите, я спецназ еще. У меня одежда спецназ, но я взял бомбу. Вот это такой баг, я уже давно знаю. Хотела вам показать. И вот, кстати, смотрите. Прочитайте и напишите, сколько в комментариях меня убили раз. И сколько раз. Сначала вы напишите, сколько меня убили раз, потом сколько я поменял раз прицел. Скажу. Не понял. Чего я брал? Чего я брал? Ой-ой-ой. Вы видите? Вы видите вот это. Не понял. Не понял. Вот мне кажется, он сейчас заход пойдет. Я же говорила, крыса. Сколько ему осталось? ХП 45, да? Посчитайте. 45 вроде. Вроде 45. Ну, я не знаю. Математика что тут? Ненавижу математику. Вот, говорил же Бобин. Зачем я смотрел его? Заразился. Опа. Ха-ха-ха. Куда стреляешь? Пиу. Вот зачем я это сделал, ребята, а? Вот напишите в комментах, зачем я это сделал, а? Ну да, ну вот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ты что делаешь? Сейчас напишу. Играю. А что я делаю? Играю. Ну, а что вы написали? Пишите в комментах. Почему я не делаю? Вот. Для чего я вот это говно брал? Вот мы будем 40 взять и все. Они подберут такие. О, вот это джентльмен. Ой, потому что у меня... Простите, что я не играл. Помогал. Короче. Сейчас я вот сюда. Потом сюда. Видели? Вон они. Где? Думаю, что я убить. Простите. Просто стройка. Простите за звук. Так. Давайте я вам уже ложу. Он думает, наверное, что я такой тупой. Я постаралась. Что это было? Ладно, неважно. Скример в лицо долбаный. Как он
чел тут. Знаете, какими эмоджи есть? Чуть микрофон сломался. Простите, что звука не было. Я, короче, проиграл. Опа. Я сдох. Ну, мать твою. Запрещенные артефакты. О, офигеть. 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 Ну, все просто. Все просто. 14, у нас 22 кило. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, лайк.